металлоискатель Ground EFX модель MC1 она же циклон вот такой металлодетектор батарейки 9 вольтовые шкала дискриминации алюминиевый алюминиевая штанга у него. такая вот интересная катушка небольшая вот Мы писали на коробке как пользоваться дискриминацией это все регулируется достаточно далеко можно использовать даже взрослому человеку шесть с половиной дюймов катушка моно в виде до 24 дюймов на 5 дюймов видит монету на 24 дюйма крупные предметы 26 дюймов до 36 дюймов регулируется длина используются две 9 вольтовые алкалайниевые батарейки вот такой вот детектор интересный